Я и подумать не могла о таком. Пока мой сосед не снял через окно, как я храплю. Еще и слил это все в домовой чат. Сначала я беспокоилась, но потом захотелось решить проблему. Оказывается, что я просто не дышу ночью нормально. И что я только не пробовала, храп не уходил. Дошло до того, что уснула и разбудила всех соседей. И тогда они заказали мне на Вайлдберрис подарок. Представляете, это расширитель для носа. Он облегчает заложенность, помогает бороться с храпом и, конечно, повышает качество сна. А еще он незаменим в спорте. В комплекте 4 расширителя и 30 пластырей. Эффективная фиксация. Теперь сплю и я, и наши соседи. Артикулом делюсь в описании.